Ну, что у них там, типа переворота, во-первых, во-вторых. Украина как будто раскалывается не на несколько частей. И сместили. В общем-то, все, что передают по радио, по телевизору. А как вы ставитесь от того, что российские войска вошли в Украину? Ой, это очень сложный вопрос, конечно. С одной стороны, всю жизнь Севастополь это был российским городом. Они же не входят, в войска, там, допустим, в Украину. Они, в общем-то, как по телевизору говорят, входят вот именно в Севастополь, там, Симферополь. Это. А, ну, а с другой стороны подумать, это же все время Севастополь был российским городом. Как вы лечите, чем все это скончится? Я думаю, что без войны не обойдется. Но в конце концов Украина просто развалится на несколько этих самых кусков. Спасибо.